Здравствуйте, мои дорогие любимые зрители! Это канал «Гадание на кофейной гуще Марго про Magic». И это первые чашечки, с которых я начинала. И в преддверии Нового года очень хочется погадать на старых чашках, для того, чтобы нам показало интересные максимальные события, которые будут в канун Нового года. Что стучит, спешит, как вы говорите, гремит в вашу жизнь. На самом деле, самые скорые события, которые произойдут в вашей жизни до Нового года. Рекомендую смотреть две чашки для того, чтобы понять и ощутить, какая конкретно ваша. Если у вас есть возможность, если нет, то выберите интуитивно, доверьте своей интуиции одну из двух чашек. У нас оранжевая чашечка, да, оранжевые шарики и зеленый. Давайте определяться. Хорошо, я думаю, что уже каждый смог сделать свой выбор. Давайте перейдем к оранжевой чашке. Я немножко зеленую подвину в сторону, чтобы она нам не мешала. Итак, здесь необходимо обратить внимание, что в вашу жизнь, во-первых, стучит, гремит человечек, связанный с вами договорными отношениями. Плюс этот человек каким-то образом может быть по наследству с вами связан, либо же даже, знаете, как сказать, человек по крови, который будет приходить на разговор про наследство, про какие-то совместные, возможно, нажитые имущества и так далее. Вот здесь такой семейный разговор о важном, о главном, о материальном. Следующая картина, которая произойдет до Нового года, это то, что у вас появится желание просто отдохнуть, потому что ногам спокойствия не будет. Вы постоянно будете куда-то ходить, спешить, бежать, и вам просто захочется лечь, приотдохнуть просто, да, вот как скажут, лечь и расслабить ноги, потому что усталость в ногах, она может быть. Но зато у вас будет активный образ жизни до конца года. Следующая картина, на что стоит обратить внимание, выйдет какой-то всемирный указ, либо указ в вашей стране, как будто это будет зачитано перед другими людьми. Честная фигура полноватая. Я вижу вот не худенький человек, а полноватый, либо особо значимая персона будет что-то зачитывать на виду у других людей, на виду у других глаз. То есть не только вы это будете слышать. А теперь давайте вот сюда смотреть. У нас идет дорога. А дорога такого характера, да, дорога от пуза на мероприятие, праздник, где вас очень вкусно накормят. Плюс еще, смотрите, там появляется человек, который, он как будто из сот состоит. Ой, я уже начала рисовать на столе. Сейчас покажу вам. Вот картинка, например, вот лицо человека, и вот он как будто из сот, такой с дырочками в точечку. Человек, который может испортить праздничное настроение, поэтому не стоит обращать внимание. И плюс у него еще очень крупные очки, как у очкарика. Вот, поэтому не обращайте внимания, у меня фамилия буква А, О, И, вот такие идут. Он еще может испортить праздник и поменять направление, как будто за счет другого человека. Вот вы направлялись там, прямо у вас была точка до Нового года. А потом раз, как вот человек испортил настроение, все, плюнули, поменяли для себя любимых, выбираете более выгодную дорогу. Еще могу сказать, что кто-то из вас может решиться на дальнюю дорогу, куда-то уехать, поехать. И знаете, вот поехать далеко, позволить себе и отдохнуть, и расслабиться. И знаете, вот некоторые из вас могут даже недельку как-то шикануть, вот реально шикануть, погулять на всю. Следующая картина, которая здесь происходит, тоже широкая дорога, но она какая-то трубовидная. Трубовидная дорога, например, может быть связана с туннелем. Либо же вот мы можем здесь взять одна широкая, но она делится на 3-4 полоски. Широкая дорога, трасса может быть с туннелями и так далее, с преградами. Но вам необходимо понимать, что целенаправленность и внимательность приведет вас к вашей цели. Вот здесь мы видим появление человека. Будет какая-то очень резкая новость, буквально в течение одного дня, и потом на 7-й день после просмотра. Буква А, Ч, женщина, коротковатые волосы, крупные сережки. У нее на душе, на сердце проблемы с мужчиной. Реально проблемы. И вот она появляется
Помоги, поддержи. На самом деле, сама все натворила. Если вы ей расскажете правду, раскроете глаза, ну, скажем так, можете потерять подругу. Идем дальше. Один человек за вами наблюдает, прям на пороге стоит. Будет приглашение встретиться от человека, от которого вы не ожидали. Вообще уже не ждете, думали, что и забыл, и след простыл. Предложение на встречу произойдет. Если брать опять вот эту дорогу, да, где меняется направление, мы можем сказать, что от семьи пойдет тупиковая ситуация, вы все возьмете в свои руки, вот лично в свои, не ожидая другого, и пойдете в другом направлении. Ух, готовьтесь к тому, что у вас огромная крупная сумма попадет вам на счет, либо даже это могут быть наличные. Плюс это может быть крупный подарок от вашего близкого человека, дорогостоящий. Здесь крупная, видите, какая хорошая такая сумма, которую даже можно удержать в своих руках. И это прекрасно. Теперь вот здесь человек, огромные удивленные глаза, проявится цифрой 22-24. Такой промежуток времени. У человека очень развит мозг, работает хорошо, умный, возможно, учитель, профессор. Ну, как-то удивление по поводу вашей жизни, и когда будете разговаривать, человек как будто не видит реальности. Вот живет в каких-то своих мыслях, мечтаниях, не видит реальной реальности. Это вы сможете открыть глаза другому человеку. Вы просто посмотрите, насколько изменится в лице, и реально шокируешь. Такие огромные опы, глаза вырастают, как в мультиках, знаете, вот раз и увеличились. Следующая картина, но здесь, конечно, гораздо интересней. Здесь из-за слов, из-за сплетен мужчины. Тут мужчина-сплетник. Ох, какой нечестный. Ох, какой необычный мужчина-сплетник. Здесь это двойка на протяжении 2 недель, может даже после новогодний период затянется. Мужчина из-за своих сплетен выстраивает вам шикарную дорогу. Вы знаете, кто-то не поверит сплетням, вас могут либо повысить в должности, либо предложить какой-то интересный путь. Теперь вот здесь я вижу четко пазл. Это либо будет собирать пазл с кем-то из близких людей, либо из-за этого мужчины-сплетника вот в этот пазл, да, не хватало вам чего-то, вот не хватало, прям раз поставил и все, и оно на своем месте. Здесь поставить пазл на свое место. Завершающий такой пазл. Вот реально пазл связан с завершением. Вот здесь удивление 27 числа. Какая-то барышня, по-другому не назовешь, короткие волосики, либо только челку будет видно при общении с ней. Она вот тут четко 27 числа поставит вам вопрос ребром. Еще это может быть перевернутый вопрос, таким образом, как, например, взять вас на крючок. А где ты будешь? Вот как будто такая сверхактивная. А где ты? А с кем ты? А почему так? И так далее. Плюс еще у нее будет к вам вопрос денежного характера. Если вы там себе позволите где-то шикануть, то готовьтесь к тому, что если кто-то это увидит, то появится как минимум 3-4 человека, которые скажут: а дай мне в долг. Ну что тебе жалко, что тебе? А на самом деле, возможно, вы просто хотите себя порадовать, да, как бы. Это ж не значит, что там деньги из карманов выпадают. Здесь показано, что можете себя порадовать, а у людей сразу на языке: ага, я тоже так хочу. Зависти полно в преддверии праздников. Ну что ж, поделать, самое главное, что вы будете себя чувствовать хорошо и комфортно. И эту зависть нужно уметь перерабатывать в положительную энергию. Вот здесь у нас в денежной сфере спрятан секрет. Дорогие мои зрители, готовьтесь к некому секрету, раскроется тайна, действительно, либо недвижимость, либо наследство. Будет решен вопрос, и тайна раскроется. И эта раскрытая тайна, она даст вам мотивацию, и она даст вам новые знания про какого-то близкого родственника человека. Вот здесь, если обратить внимание, 7. Ну вот смотрите, 7 либо 7 дней, какой-то праздник, мероприятие, либо же это уже 7 число следующего месяца, посещение, не знаю, какие-то елки, праздники, театр, потому что здание необычной архитектуры. Вот здесь человек как будто бык стоит такой, знаете, вот не бык, а человек, который играет с быком, когда тореадор, да, правильно?
Тореадор, у которого красная тряпка в руке. Смотрите, здесь появится человек, который будет вот так вот перед вами разыгрывать, размахивать красной тряпочкой, понимаете, вызывать в вас агрессию, эмоции. Ну, смотрите, хотите поиграть, это же игра, можете поиграть с человеком, пореагировать на его красную тряпку, на эмоции, на хейт, на какой-то, возможно. А если нет, то поймите, человек специально, чтобы вывести вас на эмоции. Интересно ваша реакция. Вы даже прям почувствуете, что человек специально создает такие ситуации. Вот красную тряпочку, да, вот так махнул, спрятал, а вы же начинаете действовать, активничать. Тут нужно понимать, хочу играю, хочу не принимаю эту игру. Следующая картина. Здесь энергии просто переполняют. А еще, если вы в каком-то отношении имеете расстояние между людьми, то карабкаться получится, докарабкайтесь, встретитесь. Плюс, смотрите, тут белая кошка, ленивая, но, в принципе, белая полоса ожидает вас однозначно. И еще могу сказать, человек какой-то запускает вам тут либо вертолетик, что-то запускать в воздух. Что можно запускать в воздух? Что же запускают в воздух? Ну, вертолетики, дроны какие-то. Ну, может, салюты. Хотя сейчас вряд ли. Все-таки такой период как бы не совсем праздничный. Хотя у каждого свое, да. И здесь вот пока что-то запускать вверх, и вы будете тоже наблюдать за этим, и будет приносить вам радость, просто эмоциональное наслаждение, эстетическое наслаждение о том, что вы видите. До Нового года еще могут предложить какой-то контракт, связанный с работой, но там не сильно крупные деньги, просто вот как выполни быстренько и получи свой доход. Вот такая картина. Ну а вообще, еще вот здесь я вижу гусеничку, которая вот так вот ползет кверху. И я могу сказать, что на большую луну, на полнолуние, это уже, конечно, следующее полнолуние, которое будет, какая-то внешняя трансформация у вас и человека, который рядом с вами живет. Именно внешняя трансформация идет. А вот здесь барышня в шикарном просто платье и перед другими красуется. Вот стоять и показывать себя. Я вот так одета, да. Вот обратите на меня внимание. То есть перед кем-то будете красоваться, либо принимать участие, где люди красиво себя ведут. И вы знаете, где люди вот показывают свою культуру общения, культуру образования, показывают себя вот, да, сверх. Почему бы нет? Ну это же интересно, это какой-то бал, маскарад, участие. Ну, может быть, сейчас как корпоратив, но почему бы нет? Ведь всегда интересно поучаствовать, где люди себя показывают. Умные, интересные люди. Мы сами создаем себе окружение, мы сами можем познакомиться с каким-то человеком, там, даже в том же интернете, либо поучаствовать в каком-то мероприятии. Там полно всего в нашей жизни происходит. Вариантов множество. Главное брать для себя эти варианты, а не просто стоять в стороне от жизни и просто, да, так жить, ждать что-то. Не надо ждать, нужно действовать, да, дорогие мои? И давайте перейдем ко второй чашечке. Простыло, прям горло так болит. Так, вторая чашка стучит, гремит на пороге Нового года стоит. Давайте смотреть, потому что здесь картинка повеселее, чем по первой чашке. Здесь очень много активности. Во-первых, в семейной сфере у нас тут появление человека Л и У, вот такие буквы, возможно, В латинская, да, тут потому что У перевернуто, Y. Вот этот вот человек, женщина, что-то может подарить на шею, либо пообещает, да, вот какое-то там женское таинство, или там, например, какая-то реликвия, вот что-то будет обещать, связанное с реликвиями, то, что одевается на шею. Вот здесь картина, как будто кто-то вас держит. Вот сдерживает от поездки, от похода, вот кто-то из близких. Но здесь может разорваться та связь, которая вас держала. Та часть, которая вот, понимаете, вас связывала с кем-то, вам надоело ждать. Вы просто берете, садитесь и едете. Это не длительная поездка, маленькая, небольшая, но просто расслабиться, отдохнуть. Тут даже от 1 до 3 часов может быть. Просто сесть, поехать, покататься, расслабиться. Потому что кто-то вот прям настолько держит, что уже хочется вырваться из этой канители.
Хорошо, идем дальше. Дальше у нас картина еще интересней. Вдалеке от вас. Возможно, это страны Востока, либо человек, который увлекается какой-то необычной культурой, может вам прислать книгу, либо какие-то практики, знания для того, чтобы вы использовали для себя. Еще могу сказать, что могут предложить какую-то встречу в восточном стиле, могут предложить какие-то знания, практики йоги, либо же даже какие-то танцы наблюдать, потому что здесь человек вот будет конкретно с Востоком, с той культурой, с которой вы не связаны, культура, которая вас не связывает. Транслировать, показывать, возможно, даже это где-то будет в театре, в каком-то культурном месте, заведении, общественного места. Потому что не только вы можете наблюдать, но плюс еще как передать что-то вам конкретно. Здесь вот есть женщина, тоже находится далеко. Вы раньше к ней тянулись, раньше хотели быть в общении. Широкий лоб. Либо поздравит как-то, ну, знаете, через силу. Вы рассчитывали от нее на большее, на большее. Либо же, знаете, два слова молвится и все. Вы вот к ней тянулись, ждали. Широкий лоб, умная, интересная, но она как-то закрывается сейчас от всех, какие-то трудности в жизни переживает. Вот здесь, если вы обратите внимание, есть гора. Вы уже на вершине, у вас все есть, но другой человек как будто с вас по ниточке что-то вытягивает. За счет того, что другой человек либо сидит у вас на шее, либо что-то вытягивает от вас, то получается, что ваш магнит, который был направлен вверх, может по деньгам опуститься вниз, перевернуться. Тянут по ниточке, вытягивают, вытягивают. Такая картина. Следующее, что мне тут нравится, это то, что есть страстная любовь. Ох, любовь, девочки, мои мальчики, знаю, что меня тоже смотрят парни, мужчины. Здесь страсть, здесь как будто поедать другого человека. Страсть действительно есть. Именно такая, когда хочется облизывать, кушать человека, тому покусывать вот внутри, да, вот желание, страсть кипит, огонь горит. Вот такая картина. Теперь после такой страстной картины идет женщина с ребенком на руках, радоваться тому, что ребенка держите. Вот прям чувствовать запах этого человечка маленького, обнимать, целовать. Также, да, как бы вот тут уже нежность, да, тут страсть, потом раз нежность, то есть тут общение с разными людьми, а реально с разными. Следующая картина. Прям в канун Нового года, либо в момент праздничных событий могут вам предложить подписание договоров, контрактов, что-то, уведомление, подписи. Вот, либо расписаться где-то, либо поставить о том, что вы уведомлены. Вот такого момента идет картинка. Следующее. Есть один человек, очень грустит по поводу вас, не может никак встретиться, нет возможности. Сообщения либо соединения с вами просто нет. По деньгам вторая чашка. Но могу поздравить, вы к концу года будете довольны, кто-то либо премию получит. Не обязательно вы, может быть, кто-то из самых близких людей. Потому что по деньгам такая уверенность, улыбка на лице, и знаете, где-то даже язвочка такая будет по отношению к другому человеку. Вот вы станете, да, я смог, я заработал, меня уважил там начальник и так далее. Конечно же, это для работающих людей. Для тех, кто не работает, кто-то из близких ваших людей получит премию, вы будете довольны за своего близкого человека. Ну, то есть поделиться с вами своей радостью. Следующая картинка. Что чинить будете? Ну, это поломка, знаете, сами поломали, сами чиним. Даже, могу сказать, возможно, не придется никого вызывать, а получится самостоятельно починить. Следующая картина. Перевернутые песочные часы, ну, как будто время высыпается, а дюны образовываются. Либо это какой-то подарок с песочных стран. Либо это момент, когда вот песочные часы высыпаются и образовывается такой, как от воздуха, да, вот когда песочек такой. Песочная страна, что-то связанное с песком, либо подарки, либо наблюдать за тем, как песок пересыпается с одного да, состава в другой состав. Что-то связанное с пересыпанием таких крупиц мелких.
праздник, наслаждение, широкие танцы. Широкие танцы, в моем понимании, это, знаете, когда много времени, много места, свободные танцы, какие-то такой танцевальный полет. Еще здесь картина, как будто будете что-то собирать. Собирать чемоданы, сумки. Возможно, сумки собирать, кому-то подарки передавать. Следующая картина. Здесь идет разрыв между двумя... Ой, прошу прощения. Разрыв между двумя людьми. В один и тот же момент могут предложить встретиться и там, и нужно будет выбирать, куда хочу, куда не хочу. Это больше вечернее время, как-то и там сложно отказать, но и в другом месте тоже достаточно сложно отказать. Есть мужская энергия, полноватый мужчина, челочка присутствует, либо такой стиляга, пытается постоянно вас чем-то уколоть, как-то зацепить. Но вот старайтесь не поддаваться, иначе просто такое раздражительное состояние может быть. Манипулятор еще тот. А тут сидит такая пчелка в денежной сфере образовалась. Вы будете трудиться много, но в удовольствие. То есть переводите работу в радость. Ведь в любой работе можно попробовать найти что-то радостное, там, коллег, знакомых, либо просто там общение какое-то, находить какие-то мелочи в своей работе, и тогда с радостью выполнять. И настроение другое, и счастье приходит в ваше тело, в ваш организм. Получите либо духи, либо что-то в стекле, маленький какой-то подарочек, и причем, что это уже после Нового года, скорее всего, 7 числа. А здесь в сердце радость, реально танцевать будете. Ну, елка, конечно, вот здесь точно елка есть. В первой чашке еще под вопросом, а здесь елка, праздник, новогодние праздники в паре с любимым человеком, с близкими людьми, с человеком, который вас любит. Любить можно близких, любить можно родителей, любить можно подругу и так далее. То есть здесь такое. Тут идет до Нового года плюс-минус плюс 1 месяц, да, что-то связано с ключами, раскроется тайна. Открытую булавку можете найти, но эта булавка, вы потом вспомните, что сами себе ее либо привязали, либо прицепили, либо кто-то из близких, потому что эта булавка идет не уколоть вас, а наоборот, то ли расстегнулась, она была для защиты. Вы потом только сообразите, что это ваше. Вот здесь картина. Очень красивые глазки, скромненькие. Встретить с человеком очень скромным, но человек музыкально-творческий, то ли стих скажет, то ли песню споет, и вы будете шокированы. Плюс вот эта вот чашка растянется до 7 января, потому что много очень цифр 7. Хорошая чашечка. Мне очень понравилась. Я, кстати, вот вторую загадала для себя. Спасибо, дорогие мои зрители, что вы со мной. Я вам безумно благодарна. И до новых встреч, мои хорошие. Пока-пока.